Всем привет, с вами Троян. Сегодня суббота, 2 апреля 2022 года. Информация по аккаунту. Воины фракции 1,77 миллионов кунаев. Великий мастер 31 место. Башня старшего ветра второй круг. Дошли до 90-го босса. Ночной волк. Ну и тут будет бруталка. Блокбрейкер, племенная повязка, рука эндоскелета, увеличено здоровье и экономия второго спецприема. Ну а медвежий клык это, если не ошибаюсь, скрыты и вампиризм. А змеиная кожа это получается сопротивление отрицательным эффектам. Ну и его повязка блокбрейкер и усиление для Фуджина, для этого ночного волка дает. Так, команда Ночной Волк на первом слиянии. У него будет томагавк, чтобы было одна шкала начальной силы, и можно истощить при втором спецприеме. Парадная форма династии это пробой щита и хил со второго спецприема. Ну, если он доживет, конечно. Вот, племенная повязка. Я вот в предыдущем видеоролике показывал, что мне задание выпало. Она, значит, на третьем слиянии. Дает 28% вероятности превращения основных атак в неблокируемые. И для ночного волка 16% вероятности наложить эффект ловушка при использовании пробоя блока. Ну а на X замедление, ловушка и пробой щита вещи длятся дольше на 30%. То есть очень хорошее снаряжение. И вот змеиная кожа сопротивление отрицательным эффектом 20%, 20% уменьшение шанса крит удара для противника и бонус к здоровью. Ну, на ночного волка это одно из снаряжений для бруталки. Скорпион, МК-11. Веер это блокбрейкер хил с первого спецприема, темной мантии 7 секунд это от неуязвимости и уклонится от спецприемов. Лунный свет это 14 вероятности не блокировать всех спецприемов, блокбрейкер. Ну и сапфировый кинжал, хочу попробовать. 50% уменьшение шанса крит удара для противника, 30% уменьшение расхода силы на все спецприемы. И на X дает, когда владелец активен, он получает 6% усиления урона через определенный промежуток времени, 6 секунд. Максимальное усиление урона 60%. Владелец теряет суммируемый эффект после выхода из боя. Ну, короче, дамажить за скорпа МК-11, он на втором слиянии. Благодаря кинжалу будет расти урон. Вот. И ночной волк тоже увеличит урон скорпу. Мы там выберем пассивки у него медведя. Вернее, волка 30% увеличения урона. Вот. И скорпа еще будет нубсайбот усиливать. Плюс 50 крит урону и урон смертельного удара для союзников из преисподней. Ну, на нубе блокбрейкер экономия второго спецприема. Это ржавая бензопила, пояс тени, ослепление. Это на заряд силы для нубсайбота. Ну и сукаташ на третьем слиянии. Новое снаряжение без изменений. В принципе, ловят снов на втором. Ну и все, больше ничего не подал. Так, давайте попробуем. За одну попытку, надеюсь, получится его вынести. Таланты покажу сейчас в бою. Ну, таланты у меня в атаку не максимум вкачаны. На заряд силы. Пока с такими проходим. Так, убираем автобитву. Таланты. Точность и метка смерти максимум. Громовые удары 2 таланта. Стойка сокола и призрак максимум. И стойка всадника, командная работа на заряд силы. Кто на скамейке запасных максимум. Так, сейчас волком выбираем. Вот ослепление мы повесили противнику. Выбираем дух Кибы. Это пробой щита ему вешаем сразу. Так. %6 к бонусу. Это вот как раз вот кинжал срабатывает. Но не пробивается. 18%. Так, смертельный дают пробой. Это смерти. Обратный урон нам пролетает. Он, походу, медведя выбрал. Сопротивление к увечью у него срабатывает. И один удар, и мы отлетаем. Короче, вот он 42% урона. Это за счет веера мы хилимся.
Ну вот то, что он медведь выбрал, очень плохо, конечно. 54% к урону. Давайте сделаем рентген за нуба. И рентген за ночную волку посмотрим. Ночной волк вынес ночного волка. Кинжал, в принципе, вот это работает. Очень хороший урон так-то идет, но все равно из-за песчаной бури надо меняться. И, кстати, Фуджин, он если свою пассивку накладывает, классно, если кетч выпадает. Если Фуджин накладывает свою пассивку, вот, то все персы, которые используют молнию, когда начинают атаковать рейдены, там даже золотые карточки, такие как Сайрекс и Джеки Брикс, который дает хай-тек вроде, который дает этот заряд силы спецназовцам. Тоже пассивка Фуджина действует, он там молниями бьет. Вот. Давайте еще один этаж сыграем за этого, за Скорпа. Кстати, Рейден вроде, хотя он вроде, да, хилится, но вот темный Рейден, я за него играл. Ну, как будто пассивка работает не в полную силу. Ну, это отряд на усиление Скорпиона по факту. Просто Скорпион не вкачанный. Такая была команда. Такое прохождение босса Ночного Волка. Вот. Ну, а на этом все. С вами был Трайан. Всем большое спасибо, кто меня смотрел, за поддержку, за лайк, за комментарий. И всем пока.